сегодня сома ловить. Ну, в принципе, всем приятного просмотра. Сегодня у нас май, 20 число. Удачи всем! Этот момент снимаем для того, чтобы люди понимали, как что можно плыть вообще на веслах без всяких моторов по Кубани. А то вот переживают Русик. Ну и так многие люди спрашивают, как мы плаваем. Ну, вот так просто плывешь и все. Можно даже разворачиваться прям туда. Вот так. И вообще спокойно плыть, даже ни о чем не переживать. Тем более еще сегодня ветер попутный. Вообще никаких проблем нету. По-моему, даже можно не гребсти. И все равно будет. Да, ветром просто несет. В общем, смысла нет. Если планируешь где-то рядом плыть, мотор с собой тащить, если он у тебя есть там. Ну и вообще. В общем, спокойно можно плавать по Кубани без мотора. Аж там мелочь какая-то. Да, хорошая прям мелочь. Рыбачка захотел. Да, рыба несерьезная, конечно. Дай бог, чтоб он выжил. Вот такой сом попался. Капитальный. Ну а как, все кушать хотят, и дети, и взрослые. Что-то тут у меня запуталось немножко. От такой поклевки аж запутался спиннинг. Да, ну 20 сантиметров, наверное, есть. Сидим мы уже, наверное, с часик. Как не полтора с Саньком вдвоем. Что-то там дибает. Ну, толку пока особо нету. Привязываемся, перевязываемся. Сегодня и на печенку куриную, и на печенку свиную пробуем. Пока что вот такие вот поклевочки. Ну, именно поймалась вот эта первая рыба. Беги, малыш. Дай бог, чтоб выжил. Так, конечно, погодка не очень, холодно, ветрище у нас тут. Ну, не отчаиваемся, будем ждать. Сегодня мы на новом месте. А то неинтересно постоянно ловить там, где клюет, да, Сань? Сане тоже не нравится на одном и том же месте. Вот на новое приплыли. Должно быть перспективное. Опять поклевочка у нас. На тот же самый спиннинг. С глубины рыба подходит. Тут я как раз сижу. У Сани ни одной. Вся рыба моя. Да что-то мелко. Просто течение огромное. Просто воды много. А, этого артиста там можно и забрать. Вот. Да, вот такой. Да, рыбчик. Ну, рыбчик в смысле рыба. А так-то это американский наш сом.
канадский сом, американский, канальный, да, как только его не называют. Вообще, как бы, ну, сугубо мое личное мнение, но это хуже карася. Когда ловишь сома, вот это нехороший человек объедает всю приманку и не дает нормально порыбачить, не дает поймать нормальную рыбу. Да нет, такие-то что? Вкусный, хороший, крякает. Ну вообще, лучше нашего поймать на пятерку, чем 10 вот таких. Вот, все, до следующего включения. До следующей поклевки. Поклевочка у Санька. Детей каких-то. Сомины дети клюют, вот здесь тоже. Ну, это как бы, ну, такое даже подсекать нет смысла. Ну, разве что только забрать изо рта, чтобы он там не объедал гробака, и все. А так 100% там какая-то мелочевка просто. Просто не дает расслабиться, и все. Вот дюбает. Нормальный сом сразу загинает спиннинг до самой лодки аж. Если на вот этой катушке, которая регал, а если вот на вот этих двух, то просто будет трещать здесь на пол Краснодара трещотка, и все. Хорошие, кстати, катушечки, очень удобно на них ловить. Кому как, конечно, мне удобно. Сань, ты молишься? Сидит, наверное, крупнячок. Давай посмотрим, вытащи. Покажи нашим подписчикам, что там. Есть рыба, нет у тебя? Он уже одну такую же поймал, как я, 20-сантиметрового сомика. Выпустили. Не стали снимать. Вытащили так проверить просто. А итог малюсенький сомик был. Спиннинг в дугу. Все как полагается. Сань, есть рыба? Крупный? Ого, смотри, чтобы он тебя не укусил. Ты жарить его будешь или уху сваришь, Сань? Как? Такого только Коптить только. А ну-ка покажи. как слизень какой-то. Да, как слизнячок во дворе. Давай его.
Да, вот такие вот рыбки ловятся. Ну, по мне так лучше пусть такие рыбки ловятся, чем дома на диване лежать. Называется перекус по-рыбацки. Напекли с Саней хлеба по одному батону. И решили закормить. Пока что сами сейчас закормимся. А потом и рыба должна подойти. Главное кусать без пакета. А то живот будет болеть. Сейчас пообедаем, рыбка подойдет. Вот еще крупняк попался. Вообще, как бы таких поклевок и нету. Печенку вообще никто не ест. Ну, от слова совсем даже не клюет. Ни на свиную, ни на куриную вообще не клюет. Вот на гробака поклевывает вот такой сомик. Я не знаю сколько тут. Один меньше другого. 100 грамм. 50-100 грамм. И все. Ветер вообще просто ураган. Здесь внизу на воде еще более-менее, а вот на деревья смотришь, там просто буря. На телефоне, конечно, этого не видно. Воды полно. Пришлось даже некоторые груза менять, потому что даже дна не касается. Водой поднимает, ну, течением. В общем, рыбалочка. Ну, не сказать, что прям не нравится, ну, бывало и получше. Сом. Самый настоящий сом. Пузатый, здоровый такой. Огромный. Клевал прям как настоящий мужик. Давай, давай. И не стало. Ушел во свояси. Сань, есть рыба? О, еле вывел. Ух. Минут где-то 15 боролся, да, Сань? Ну потому что он и сам-то на пятнашку. Сантиметров? На пятнашку сантиметров. На рыбалку. Усачи, бородачи. Хорошие карандаши. Так, давай. Сань, да пусть есть. Ого, да? Не дает пацану поесть. Видишь, он усы даже вперед злится. Давай сюда его. Покажи, как он поплывет. Давай. Поплыл. Да, клев сегодня бешеный, как на черных камнях. Там кто-то лазит в кушерях. Что он там лазит? Рыбаков на дереве, может, собирает. Паучатник, да? Рыбу кто-то там пытается ловить. Ладно, ловим дальше. В общем, сом не клевал. Мы с Саней немножко наловили кильки. Я брал с собой немножко томата. Сделали кильку в томате. Раз уж дело пошло все так плохо. Наступила осень. Похолодало очень сильно. Ну, как все знают, по холоду очень хочется кушать. Поэтому мы решили приготовить кильку в томате. В томатном соусе, если быть точным. И все скушать. На самом деле, конечно, это всего лишь наш перекусик. Кильки покушали. И очень-очень холодно. Затопили вот такую вот печь. Вот так руки делаешь.
Тепло, как летом. Вот так руку делаешь сюда, холодно, как зимой. В общем, вот так обогреватель сделали. Рыбу ждем. Дай бог, чтобы она клюнула в этой жизни. Не клюнет, хотя бы в лодке погреемся. Дома такого обогревателя нету. Что ж делать, хоть тут погреемся. Саня спит там уже давно. Уснул и все. У него там клюет каждую секунду, а он спит. Не обращает внимания. Рыбы, говорит, у меня хватает. В общем, подошла наша рыбалочка к концу. Были поклевочки. Уже время 12 час. Была одна поклевка. Зацепил и сразу сход. Что-то такое было, ну, не мелкое. 2 килограмма, не знаю. Там, ну, как бы не головастик. И потом резко начало клевать, когда уже закончились у нас черви. Вот попался вот такой сомик. Вот такой в районе двушки. Не стал уже снимать его. Не очень удобно было. Телефон был под этим самым. Под курткой. Клевала пару раз на этот спиннинг. Получается, уже все объел он там. Один там обгрызок остался, и он на него попался. А клевать начало после того, как мы уже начали собираться домой. И я наживил на 2 спиннинга червей. Ну, наверное, не знаю, штук по 7, по 8. Сколько влезло. Одного гробака на прокол, на один раз. Ну и вот. Либо время подошло, либо червей столько понаживлял, не знаю. Ну, в общем. Всем спасибо за просмотр. Следующая рыбалочка, скорее всего, будет на сазана. Хочу покормить здесь ямку небольшую. Всю неделю. Если все получится, то следующая рыбалка будет на сазанчика. Не обещаю, что с рыбой, но будем пробовать. Будем, так сказать, стараться. Всем пока.